Тем временем на этой неделе таксисты Кирово-Чепецкого вышли на митинг. Как оказалось, они не могли определиться с тарифами на проезд. С понедельника у наших соседей повысили плату до 60 рублей. Правда, некоторые службы поднимать цены отказались, из-за чего в рядах таксисток произошел конфликт. На акции кирово-чепецкие водители все-таки договорились между собой. Одни службы будут ездить по новым расценкам, другие по старым. Отметим, тарифы на такси в Чепецке не меняли почти 10 лет. К слову, сейчас в Кирове средняя цена за поездку составляет 100 рублей. И пока мало аргументов в пользу комфортного передвижения. Дороги из Лом-до-Вывих более 2 миллиардов рублей в этом году потратили на их ремонт в области. На неделе губернатор провел выездное заседание, где подвел черту дорожного сезона. Доделали объездную дорогу на поселок Радужный. Также удалось завершить крупный ремонт на трассе в Опаринском районе. Это участок Алимеш-Скрябина. Однако в этом году отмечены и нарушения у подрядных организаций, а также муниципалитетов, которым были перечислены деньги на реконструкцию. Часть выделенных субсидий не освоена, как это предполагалось. Строительство автодороги Киров-Стрижи-Оричи-Башарова. То есть, напомню, это предоставляли муниципальному образованию город Киров. 120 миллионов рублей. То есть дорога до сих пор не введена. Проблемной зоной сегодня остаются дороги, ведущие в отдаленные города и села. Ни одна из запланированных трасс не сделана, подрядчики не уложились ни в один график. Сейчас правительство области будет проводить проверки по всем фактам. Нарушителей намерены оштрафовать. Из приоритетов на следующие 2 года губернатор назвал северо-западное направление области. Дорогами с Кировом планируют соединить Опаринский, Лузский и Подосиновский районы. В перспективе строительства объездной трассы вокруг Кирова и соединение с Татарстаном и Удмуртией через Вятские поляны.